Давайте выпьем. That's a bird. За мою доченьку, за моего внука. And this is a son. Очень долго ждала я этого момента. Вот. Oh, that's nice. Появление нового человечка на свет маленького. So my mom is saying a toast. Чтобы были toast. Здоровенькие. Toast. Хорошая такая мама у нас. Старая. Денечка без нее прямо никак не хочет быть. Ну все, малыш, будь здоров и Денечка. Зачем быть без нее, когда можно с ней? Ты можешь. Не всегда так. Она же не